Что это за новость? Срочные новости на город, деревню 7 идет цунами. Будьте мстительны. Когда будет дождь идти, будет утро. Ё-моё, в смысле? Буря из идет. Не, это точно. Симба, ты знаешь, кто это пришел? Это твой друг. Ты слышал новости? Там. Слышь, мне кажется, что ты точно не смотрел новости. Почему? Ленчик, давай без этого, пожалуйста, хорошо? Симба. Короче, нам нужно, бункер построить нужно. И нужно найти место. Побежали. Симба, блин, мы построим и можешь попробовать вот здесь. Не позорься, пожалуйста. На деревню. Не позорься на деревню 7, а то еще. Слава богу, что жители уехали. Испуг. Да, ты чё будешь? Ты чё, это же бункер. Все, ребятки, я построил. Пошлите, давайте. Теперь нам нужно найти, и я еще найду. Вы пока что можете посмотреть. Так, ребятки, я взял и уже чуть-чуть начали закат. Так, все. Вот оно. Вроде бы должно. Вот так вот пробираемся. О, ну в принципе, да. Нам только осталось здесь факел поставить. Ну, в принципе, уже все готово. Добавляем здесь некоторые штрихи. Так, хух, ребятки, все я сделал. Вот. Делаем вот здесь. И теперь нужно найти нам дверь. Ну, все. Нам сказали, что Носик говорили, что вот, к вечеру вроде бы должно, ну, ночью, либо вечером должно появиться солнце, ну, встать день и чуть-чуть капает. Короче, я сейчас найду взял быстрее. Ух, ё-моё, это что ли вот эти штуки? Нужно их обходить. Урон не наносился. Бежим. Оп. Так, бежим. Так, бежим быстрее. И все. Короче, вот я взял диван. Ленчик, наверное, еще взял нормальный диван. Я нашел вот эти диваны. И я еще нашел кровать. Такие кровати и вот сундуки. Давайте вот сюда сундучок. И верстак с печкой. Ну и чтобы хотя бы могли бы почитать. Здесь все. И у меня есть вот ноутбук. Это. Так. Телевизор сюда. Ленчик, наверное, забрал компьютер. Я нашел письмо и фейс-сканер. Поставлю сюда. Датчик движения, точнее, забыл сказать. И давайте сейчас я еще возьму и вернусь туда. Так, ребятки, я вернулся. Возьмем это. Точнее, вот сюда нажимаем и быстрее заходим. Здесь вот сюда. Точнее,
Вот сюда. И все. Главное, чтоб не забыть. И, кстати, я забыла, я взял еще факела. Ну, они были, но забыл. Ну, в принципе, еще я взял еще вот доски. Ну, вот, чтобы положить вот сюда хотя бы ноутбук. Чтобы монтировать видео можно было. И я еще я взял вот это берем вот сюда ложим, ну, чтобы попить. Давайте пока что положим все вот сюда. Так, пошлите посмотрим, что там пока что случилось. Опа! Быстрее посмотрим, что там у Ленчика. Он где-то вот здесь. Ну, подготовился нормально. Давай, иду. Ох, нифига себе. Стоп, а почему компьютера не было? У тебя тоже не было компьютера? Так, а вот это нашел. Я тоже ноутбук нашел. Я его на свалке нашел. А там же склад у нас же есть. Что? Склад. Пока что ничего. Пошли мой посмотришь. Пока видишь, пока что не начался. Я вот тут кругленькую поставил, чтобы это сирена работала. Вот это мой. Вот заходим сюда. Понял. И заходим. Вот здесь нужно найти кнопку. Как думаешь, где она? Правильный ответ наверху. Вот это моя комната. Ну да, вроде кажется, что прикольно. Да, мне повезло. Она прям текстильная. У меня вот здесь датчик. Если красный загорится. Только одна тоже комната? Да, одна. Вот. И давай. Открывай. Я пока что еще не увидел. Давай, я пошел на склад еще вещи брать. Так. Ой, тут пойду в склад. Пошли вместе. Осторожно, вот эти уже не наступают, они прибьют тебя. Вот. Здесь два склада, вон там есть и вот здесь. Давай. Давайте, ребятки, я найду. Так, ребятки, я взял все. Быстренько пока дождик не начался. Он через минуту вот-вот начнется. Быстренько пока что. Так, ребятки, я взял... Блин, нету, не взял сирену. Ну ладно, у меня есть сирена. Так, вот, ребятки, выходим. Что взял? Вот камин. Вот возле телека поставим. Вообще, еще один взял. Все. И взял еще телефон вот этот. Чтобы могли хотя бы там связаться. И взял еще столик. Ну, есть же нужно. Пить нужно, есть тоже нужно. Я еще нашел вентилятор. Вентилятор. Так. И нашел еще тетрадку. Ну, опа. Красным горит. Получается, что все, дождь на. Так. Все. Заблокировалось. Вот это да. Походу все. Так. Нужно посмотреть, что там такое.
Ё-моё. Братан, ты это видишь? Быстрее иди, а то тебя убьют сейчас. Так, быстрее. Ё-моё. Ой, ребятки, я не знаю, ну там просто идет дождик, согласен с вами. Но я не знаю, но говорили, что либо сейчас еще цунами придет. Я не знаю. Либо... ну, я вообще ничего не знаю. О, макарония. Уже здесь. Короче. Ой, я не знаю, там вообще, блин, такая заваруха. Ой, давайте сейчас позвоним. Слышали? Алло, братанчик. Алло, братан. Чё тебе? Короче, иди смотри на улицу. Хорошо. Ага. Так, быстрее выходим, ребятки. Братан сказал, что там вообще какая-то заварушка. Я не знаю, что там. Нифига себе. Я это посмотрю. Ё-моё, ты, братан, не... Братан, ой, Ленчик. Зачем ты трусики с вишенкой одел? Не, ну правильно, ребятки, у нас здесь вот, смотрите, затопление, а Ленчик ходит в трусиках. Ну, что это за позор? Да, Ленчик? Где? Нет! Ничего же. Ух, ё-моё! Меня тоже. В общем, Ленчик, пошли. Короче, Ленчик, идем. Пошли. Пошли, посмотрим, что твой. Нифига себе. Да, Леня, шикаленя. Быстрее идем, здесь быстрее. Я, короче, к тебе, я не знаю. Ё-моё, ребятки, я у братанчика сейчас. Стопудово. О, Мар. Оп. Намок я сам себе. Так, вот здесь. Ох, ё. Рисовать. Сначала руки помыть. Не забываем. Пока что. Полотенце. Нету. Да пока от кровати вытереть, ничего страшного. Ленчик, что за яма? Я тут ничего не вижу. Есть такой Ты же... запнешься, упадешь, в нее заплачешь. Ленчик похож на тебя. Ну ты хоть плачь потише. Вот это я смотрел песню Леню Макароню. И... Может, ты там снимался, а? Нет. Нет, точно никакого. Осторожно, Леня, перед нами яма. Это яма, я в площадь перепрыгнул. Ты запнешься, упадешь, в нее заплачешь. Лёнь, ну-ка. Ленчик, блин. Спокойно. Как будто что-то...
Леня. Ну, Павел, бля, и так 3 сердечка, все, я понял. Это я. Как будто сейчас что-то сломается. Ё-моё, братан. Не, братан, я пошел все проверять. Я не знаю, что... Братан, как будто сирена. Так быстро нужно ложиться спать. Надеюсь, это сон просто.